Всем привет! Цель этого видео в первую очередь для себя проверить, насколько выгодно держать собственное производство и какие цифры мы можем получить в выгоде при строительстве суперов. Понятное дело, в этом инди-хабе мы не сможем построить Титан по причине того, что Титаны строятся только при своем суверенитете и при этом, если стоит специальный апгрейд в iHub. Поэтому в нашем случае мы сможем проверить в первую очередь стоимость производства компонентов. И забегая вперед, я очень сильно удивился цифрам, которые мы получили. Я не ожидал, что будет такой эффект. И несмотря на то, что в плане логистики система, которую я выбрал, не самая идеальная, но тем не менее цифры, которые мы получили, они гораздо интереснее, чем при строительстве предыдущих Титанов. Связано это в первую очередь с тем, что в других системах строительных, которые находятся под контролем у нашего альянса, может строить кто угодно. Естественно, из-за этого индекс кост сильно растет, и при этом еще присутствует налог в виде 2,5% на стройку. В нашем же случае все капитальные компоненты мы можем строить на наших азбельках и контролировать доступ других игроков к ним. Для нашей корпорации абсолютно все это бесплатно, но других игроков мы сюда не пускаем. И давайте перейдем непосредственно к самой стройке. Она не будет чем-то отличаться от других проектов, будет абсолютно все то же самое, но рассмотрим в цифрах. Итак, сегодня мы будем строить ребус. В первую очередь по причине того, что я его еще именно не строил, и во вторую очередь потому, что он входит в доктрину нашего альянса. Соответственно, продать его будет достаточно легко. Ну и третий момент заключается в том, что был блюпринт с ME9, соответственно, достаточно выгодное производство. Лично я не люблю ребусы, мне они кажутся какими-то странными на вид. Мне, в принципе, галенский автопром не очень интересен. Но, тем не менее, в доктрину входит. Это один из лучших титанов для альянсов, поэтому будем строить его. Таблицу я использую, как и на прошлых Титанах, все тот же Excel-чик. И так как у нас система еще с не подросшим кост-индексом, то начнем мы стройку с самых дорогих компонентов. Для нас это, соответственно, клон Wattbay, Doomsday Weapons, маунты и так далее. Это самые дорогие и объемные компоненты, поэтому нам желательно начинать строить именно с них. И в таблице можно заметить, что у меня уже посчитан Enhanced Neuralink. Это все по причине того, что в предыдущих видео я уже строил сразу 10 штук их, и с тех пор у меня они остались. Часть я продал, к сожалению, в минус, потому что нейролинки очень сильно подешевели. Наверное, где-то по миллиарду с каждого я потерял. Но и вот один, по крайней мере, у нас еще остается для стройки Эребуса. Строить мы будем в 7 персонажей. Один из них умеет только Core Temperature регуляторы из того, что нам нужно. Но 6 персонажей умеет основные компоненты для капиталов. Я, как обычно, вношу в табличку стоимость одного компонента. Дальше он уже в табличке перемножается на количество этих компонентов. И так мы получаем сумму строительства. Материалы я не считаю на каждый компонент, я их закупаю сразу на весь Титан. Они у нас отображены в таблице общим списком. Так как эту же методику я использовал и в предыдущих своих Титанах, и они у меня сохранены в таблице, так мы сможем сравнить производство на общедоступных станциях и в нашей личной. Ну и так как я балбес и иногда забываю выставить максимальное количество ранов на блюпринт, то, естественно, стоит закупиться с небольшим запасом компонентами. В моем случае я взял запас буквально там 0,5%, просто для того, чтобы нам не летать в домашку за одной штучкой какого-нибудь недостающего компонента. И при строительстве этого Титана я таких косяков допустил аж 3. Но там ничего страшного, соответственно, может быть, мы потеряли 1 200 000 ликвидности. В общем, ничего страшного. Самое сложное при строительстве этого Титана было, наверное, в логистике.
Из-за того, что у нас увеличилось расстояние от домашки до строительной базы и от строительной базы до системы стройки суперов, мы страдаем здесь с фатигой. К сожалению, делать больше, чем по 5 джампов за раз, ну, скажем так, не получается. Дистанция большая, фатига очень быстро копится, и приходилось, в общем, этим заниматься по несколько раз в день. По этой причине у меня появилось большое желание поставить к нашему инди-хабу еще и татарку с T2 Riga Inari процесс, потому что все-таки ввозить сжатой рудой намного комфортнее, поэтому, думаю, придется раскошелиться на нее. На данный момент титаны очень подешевели. Цифру, естественно, вы узнаете ближе к концу видео. Но в любом случае вложения стали существенно меньше, и это на самом деле очень комфортно, потому что профит от производства остался практически тем же. Просто у нас уменьшились вложения. Ну и далее все проходит гладко, материалов всех хватило, просто закидываем оставшиеся кап-компоненты в очередь производства и спокойненько ждем окончания. Вроде больше косяков я не допускал, вроде бы в нужном количестве ставил производство, но и если сравнивать с сайтом If Cookbook, мы закидываем то, что у нас вышло с производства, и цифры совпадают, так что все нормально. В параллели этому мы потихоньку все это перекидываем на сотейку, на которой будет производиться стройка самого Титана. Делаем это не в последний момент, потому что объем большой, фатигу мы не хотим потом ждать по несколько часов, поэтому делаем все параллельно. Весь процесс сборки кап-компонентов у нас занял чуть больше 5 дней, хотя можно было это ускорить, но я делал некоторую часть из оригиналов. Ну и вот у нас все компоненты достроились, и мы перемещаемся на сотейку. Здесь убеждаемся в том, что у нас всех компонентов достаточно, и мы, собственно, запускаем в стройку наш Титан. Титан будет строиться, грубо говоря, 24 дня. Это очень даже нормальная цифра. Стоимость запуска производства плюс-минус такая же, как всегда. Она обычно от 6,5 до 8 миллиардов, и мы вроде бы вписываемся в эту цифру. Ну а теперь давайте обратим внимание на стоимость суммарную производства. Если мы выделим все компоненты, которые мы построили, и получим стоимость работ, которую выполнили, увидим, что она практически кратно меньше, чем у нас предыдущие Титаны, тот же Рагнарок или еще что. Это очень выгодно держать собственное производство. Здесь мы сэкономили, считайте, около 6 миллиардов. Ну а итоговая стоимость всего Титана 129 миллиардов. С учетом того, что мы продадим его за 150, возможно, 155 миллиардов, я считаю, это очень неплохая прибыль. И на этом у меня все. Всем хорошего настроения и всем пока.